Всем привет! Я в Португалии. Ну а пока решил начать с большого. Самый большой королевский дворец в Португалии. Я, кстати, немного офигел от размеров этого дворца. Такой не маленький, так скажем. С двух сторон, вот там и с той стороны, находится как раз таки дворец короля и королевы. Где-то, короче, один там, один там. В двух башнях располагается более 110 всяких колокольчиков, которые, я думаю, звенят еще. Короче, вот такой дворец. Короче, шел в Королевский дворец, попал в церковь. При, наверное, Королевском дворце будет правильно сказать. Пошел, короче, я искать дальше этот Королевский дворец. Вернее, я его нашел, я не знаю, где вход, поэтому я надеюсь, что он все-таки есть, и я смогу попасть внутрь и посмотреть самый большой Королевский дворец Португалии. Погнали! Пока ходил в этой церкви, смотрел две русские группы, туристические две русские группы, большие, видно, два автобуса приехало. И там что-то рассказывали какую-то историю, какие-то окна, штучки. Ну, как обычно, короче, бывает. Вот. Ну, не знаю, я такое не люблю, поэтому даже не было стимула постоять рядом и посмотреть, ой, вернее, не посмотреть, а послушать, о чем рассказывают, может, что-то интересное. Короче, чтоб я-то не нашел. Нашел я вход бесплатный, но я пока не понял, потому что вот этот вот сад, это первое, что попадает нашему взору, моему взору в крайнем случае. Вода, вода, всюду. Не пройти, не проехать, кстати. А этот сад, кстати, особенный. Здесь птички здесь. Я такой, совы, наверное. Ой, у меня что смотрит так. Мне страшно. Блин, сейчас я вам покажу. Короче, с такими я. Ну, они какие красавцы. Два орла, 4 совы. Совы. Вот они красивые какие. Да. Да. Улыбайся. Смотрел ролик в интернете, как сова крутит головой. И она так прокрутила свою голову. И честно, так, не знаю, как-то не по себе мне стало, что ли. Да, человек 27 лет узнал, что сова крутит. А еще когда она начала кряхчать, я думаю, блин, вот ты проснешься ночью под звуки совы, и еще с ее глазами, как она смотрит, то я думаю, вот реально можно сразу в психушку отправлять, потому что, не знаю, я бы, наверное, испугался реально. Хотя совы вроде такие милые птички. Вот так меня чуть не убивают птицы. Пока что все очень просто смотрится. Я так понимаю, я уже в самом этом королевском дворце. В крайнем случае, то, что я сейчас вижу, ну, не по-королевски, что ли. Реально вот сейчас иду по коридору, больше похоже на хлев какой-то, я не знаю, как конюшня какая-то большая.
Ну вот реально все такое без обид. Люди. Я нашел вход. 6 евро стоит билетик. Ну, сейчас посмотрим. Золотая чаша, золотая. Чай, чай, чай. Вкусный чай. Блин, чё так тускло все? О, тут посветлее. Ну блин, света мало что ли? Света надо много, чтобы люди видели хорошо. А здесь мы вообще оказались на кухне, где, кстати, и приготавливали еду для вот этих больных, в основном для больных. Вот. И вообще существует три кухни здесь. Это одна для короля, вторая для королевы и третья, я так понимаю, это вот это. А это очень интересное помещение. Я не нашел, что конкретно это значит. И я так понимаю, здесь больничные какие-то кровати, я так понимаю. Здесь именно больных лечили или они здесь жили. Так скажем, больничка, местная больница, а при храме лазарет, так скажем. Но сейчас очередь, конечно, самой резиденции, где был именно король. Вот. Поэтому самое интересное сейчас будет. О, я нашел, где он спал. Я только не знаю, это он или она здесь. Ну, наверное, его картина вот. Я думаю, что это он как раз здесь. Блин, ну он маленькая кровать вообще. Что это? Что это за королевская? У меня дома больше стоит. Реально. Все очень скромно, очень. Ну вот, как бы вот покой короля, я так понимаю. Я так понимаю, это как в фильмах, когда ноги мыли королю, там, я не знаю, просто кому-то. Кувшины этого наливали воду вот сюда. Блин, круто. Ничего такого сверхъестественного, но вживую увидеть, конечно, очень впечатляет. Я видел много королевские дворцы, но, честно скажу, здесь вообще делать нечего. Он слабенький для просмотра, ну, очень-очень дешевенький. Блин, так нельзя, наверное, сказать. Реально у меня сейчас произошел взрыв мозга. Вот чего, этого я точно здесь не ожидал. Смотрите, что они играют. Играли, вернее. Вот, бильярд. Я честно, я не припомню ни одного фильма старинного, где они играли в бильярд. Честно, не знаю, в чем прикол. Вот, чем они точно занимались, так это вот эта классная комната, вообще крутая. Конечно, жалко оленей, лосей, оленей. Короче, с рогами. Но это очень красиво. Смотрите. Это очень круто. Что-то мне начинает уже немножко нравится здесь находиться. Постепенно появляются такие интересные, в принципе, комнаты, которые, можно посмотреть за 6 евро. Смотрите, какая классная стулья. Вообще офигенные. Я не знаю, насколько удобно сидеть. Но то, что это дизайнерская работа, и стол, кстати, тоже очень крутой. Вот это круто.
Вот это лучше, чем у короля. Короче, к концу самое интересное. Библиотека. Вот такая классная, вообще понравилась. Офигенная. Очень красиво. Лучше, чем покой короля, реально. Я уже спускаюсь вниз к выходу. На мгновение подумал, что уже стемнело. Столько я ходил по этим этажам. Но пока время есть, это хорошо, потому что у меня еще два важных момента, потому что я еще приехал, не ел ничего, и машина не ела ничего. Поэтому нам надо с двоих заправить.